Всем привет! Мы сегодня играем в бабушку Гренни, как я вам и обещала. Итак, мы не просто играем в Гренни, мы играем Сегодня мы проверим, что будет, если я пшикну на бабушку Гренни баллончик. Так, это не Гренни была, это просто мое сообщение. Ой. И это бросаем. Все. Ждем, пока она пройдет. И быстро все делаем. Ну что за провал? Что за провал? Что за провал? Блин, на одну рекламу уже быстро. Так, быстро все. Так, убрать. Так, все. Продолжаем. Нам просто нужен один баллончик и все. Больше нифига ничего не надо. Ваза, быстро, ваза. Все взяли, прячемся сюда. Все, прячемся. Кидаем и ждем. Ой. Чуть-чуть вот так отойду. Все. И пока она дойдет, мы быстро сделаем. Ну что за провал? Блин. Ладно, ребята, давайте мы сделаем без Гренни. Да. Сделаем без Гренни. И... Ну, если у нас сейчас не получится, сделаем без Гренни. Так, кидаем. И заранее будем делать, пока она придет. Все, давайте. Хоть бы получилось. Ура, ребят, получилось. О, вот, смотрите. Ой, блин, какая сразу. Надо быстро найти ключ. Как можно сказать, и книжку. Потому что там всегда бывает... В книге может есть пульт. И мы должны все быстро найти. Так, сейчас мы должны просто проверить, что есть на кухне. Так, микроволновка. Быстро. Нет, не нужно. Быстро. Так, не нужно. Нет, давай. Блин, сейчас эту надо открыть. И все, так. Идем. Где, может, она здесь нету? Блин, где же она? Так, давайте где-нибудь в другое месте посмотрим. Ой, елочка. Елочка, гори вокруг себя. Ну, короче, погнали. Так, здесь тоже нет. Ну, блин, где она? Так, давайте сюда. А нету. Она, где машина тоже бывает, конечно же. А, вот как раз нужно. Уф. Так, либо там она бывает, либо здесь. А, вот она. Все, книга уже не нужна. Быстро, и мы идем, как сказать, даже брать баллончик. То есть это у бабушки. Давай. А, вот так. Так, все. Кидаем баллончик здесь. Все, берем баллончик. Да, баллончик спрей. Берем спрей. Здесь есть что-нибудь? Так, ничего, нифига нету. Теперь мы должны пойти
нашу комнату, она стоит, да. И мы должны стоять у кровати, то есть не там, а вот здесь. Теперь мы должны вот сюда отойти. Теперь мы должны чуть-чуть отойти и чуть-чуть подойти. Мы должны чуть-чуть подойти и прыгнуть. Вау, ребят! Ой. Камень. Ребята, она как камень. Ой, на ее ногти. Итак. Смотри, Нина. Нина. Что это? Итак, у нас или... Вот, видите, она шагнет раз, куда она идет. Если она идет к пауку, мы откроем сразу же ей дверь. Интересно, куда она? Вниз? Она может спускаться. Давайте мы впервые пойдем пропустим. Куда дальше идешь? Куда? Сюда. И что? И куда? Может, она нам что-то хочет рассказать? Быстро. Быстро давайте откроем дверь. Черт возьми, закрыто. Что делать? Она пытается как-то открыть. Мне тоже не получается. Что делать? Ждать. Все, у нас последний раз. Еще один остался. И все. Давай. Куда ты хотела меня отвезти? Это как, блин, назло, что ли? Закрылась она, блин. Что делать? Ну, бабушка Граня. Еще один пшик. Блин, больше нельзя. Что делать? Черт. Ладно. Ну, все, ребята, ребята, на этом видео уже будем заканчивать, потому что не знаю, что делать дальше с ней. Пишите комментарии, что будем делать дальше с ней. И так, всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и всем пока.